едем на рыбалку. Look, parking spot here. Launch the boat, park the truck over here. So. А з другої сторони дивись, які волни. Ну это там на открытом, а если в залив, то... Диви, що робиться. А тут спокійно. Спокойно, там спокойно. Oh, that's Holy! waves over there. Тут море, блядь. It's okay. We Okay. can go. We can. So, what do you say, Chief? Вот такой океанчик местный у нас тут. Это мы приехали. В прошлый раз видео было с другой стороны, на восточной стороне озера. А это западная сторона. Виктория Бич. Ну сейчас, а с этой стороны в гавани вон там все тихо и спокойно. Сейчас посмотрим, где ловить будем. Попробуем на вот такой лодке сегодня. Сейчас Лем ее спустит. Вот такой вольвовский мотор. Вот, тихий, хороший заливчик. Сейчас выйдем в открытое море. Может, в этом заливе попробуем половить. Там вроде тихо. Андрюха, как там песня была сюда? А волны грохочут, бушуют и бьются, и плачут борт корабля. Сейчас посмотрим. Так, заливчик я уже показывал тихо. Сейчас мы посмотрим еще раз отсюда. А это с этой стороны. Вот это пирс разделяет. Я думаю, на озеро мы не поедем на самое. С такими волнами. 9-бальный шторм. Ну или 8,5. По шкале Рихтера. И тить колотить. Посмотри на эти волны. Океан, океан. Нам и на океан не надо ехать. Час езды, и мы на Манитопском океане. Ох, как они завиваются здесь. Короче, будем мы сегодня кататься вот в этом заливчике.
Здесь хорошо и свободно. Не совсем ветрено. Вот, волна аж сюда добивает. Вот люди здесь с этого пирса ловят пару рыбачков. А вон Лем там спускает лодку с Андрюхой. Сейчас вернусь обратно. Вон еще рыбачок сидит. Выходим из гавани. Вот такие тут разные яхточки. Там. How many feet? 16 feet. Huh? 16 feet already. 16. Yeah, but that's in a harbor. Oh, there's some more calm. Yeah. You know what? That whole gulf over here is nice and calm. Смотри, пацаны на виндсерфе. Yeah. Oh yeah. Yeah. Короче, поплыли.